Да. Tell me you love me, honey. That I am. I've been thinking about this for a long time. What about you? Are you sure that's something you want? All right, just you and me against the world now. Makes everything else worth it. О, что это? Пошли. Извини, я задумалась о моих экспериментах. С возвращением в храм. Ты желаешь вступить в брак? Как радостно видеть, что любовь расцветает даже в эти нелегкие времена. Твоя свадьба будет завтра, с рассвета и до заката. Не опаздывай, ты же не хочешь пропустить собственную свадьбу. Да хранит тебя ее милость. I'm a little nervous about all of this. I still kind of get a chill walking by a temple. Дай-ка угадаю. Кто-то украл твой сладкий рулет. А вот и наш счастливый жених. Начнем же церемонию. Мара дала жизнь всему сущему и с тех пор присматривает за нами, как за детьми своими. Ее любовь к нам научила нас любить друг друга. Ее любовь показала нам, что жизнь, прожитая в одиночестве, и не жизнь вовсе. Мы собрались сегодня здесь, под любящим взором Мары, чтобы засвидетельствовать вечный союз двух душ. Пусть они будут неразлучны в этой жизни и в следующей, в богатстве и в бедности, в радости и в горе. Согласны ли вы по любви связать свои жизни вместе, сейчас и навсегда? Yes. Согласны ли вы скрепить свой союз и жить в любви отныне и навсегда? Властью, данной мне Марой, богиней любви, объявляю вас супругами, вручаю вам обоим эти кольца, благословленные милостью Мары. Пусть они хранят вас в вашей совместной жизни. I never knew it would be this beautiful. So, here I am, and I'll come with you wherever you want to go. I'll meet you back home. Don't take too long now. Что теперь? В драконьем пределе так круто. Правда, дети здесь вредные. Для меня честь снова видеть тебя там. Ладно. О, что это? Oh, wow. All right. С возвращением! Ты дома? Можешь дать немного денег на карманные расходы?
лучше всех. Спасибо. Что теперь? Ну, сперва для этого точно надо найти стрелы. Подойдут только эльфийские, ты помнишь? О, тебе захотелось побыть в одиночестве. Хорошо.